Друзья, всем привет! Это канал Тани Коллада, меня зовут Татьяна Колодяжная, я мастер украшений ручной работы в разных техниках. В основном я занимаюсь плетением из проволоки и бусин, и, собственно, сегодня я вам покажу очередной мастер-класс. Сегодня мы будем создавать небольшую шпильку. Я себе предварительно накидала эскиз. Я такую шпильку уже делала, где-то здесь появится скрин, как она выглядела. Вот такое будем сегодня делать. И я обязательно покажу еще один важный момент, как крепить к самой шпильке, это у меня условно шпилька, покажу, как крепить вот это украшение к самой шпильке, чтобы оно не болталось и держалось крепко и надежно. Мне в Инстаграм написала моя подписчица с Ютуба и задала этот вопрос, как крепить украшение к самой шпильке. Это мой Инстаграм olegta.made. Пожалуйста, подписывайтесь, я всем буду рада, так же, как и на Ютубе. На Ютубе Тани Коллада. Моя подписчица спросила, как это делается. Вот, сегодня я сниму подробный мастер-класс на эту тему. Друзья, мне очень приятно, когда вы обращаетесь ко мне с разными просьбами. Я очень рада показать вам то, что я умею, что я могу, рассказать вам то, что я знаю, поделиться своими знаниями. Но пишите, пожалуйста, комментарии на YouTube, чтобы не только я понимала, что мои видео вам интересны, но и YouTube. Это тоже очень важно. Давайте начинать. Итак, я беру свой эскиз. Я его поставлю так, чтобы мне было удобно. Нам понадобится проволока. Проволоку я использую толщиной 0,3 мм, цвет серебро. Возьму примерно 50 сантиметров в сложном состоянии, сложном пополам. То есть это около метра получается. Беру проволочку, и я возьму 2 проволочки для того, чтобы наша шпилька не болталась. Беру второй кусочек проволоки примерно такого же размера. Я не отмеряю в идеальной точности по размеру, так, на глаз. Это не очень принципиально. Главное брать самый длинный конец, когда вы что-то крутите. Для тех, кто не понимает, о чем речь, посмотрите, пожалуйста, мое видео 13 фишек плетения. Самое первое видео на моем канале, я оставлю на него подсказки. Итак, берем 2 проволочки. Я сложила их пополам. У меня на фоне бегают мои коты. Надеюсь, они не сильно вам мешают. Складываем пополам. И берем, может быть, сейчас я попробую сделать так, чтобы вам было тоже более наглядно и понятно. Делаем вот так. Вот. Мы берем наши 2 проволочки, сложили их вместе. Первый это у меня такой условный бриолет. Бриолетами называются вот такие бусинки. Мы будем использовать пока что прозрачную, дальше посмотрим, может быть белую еще возьмем. Вы можете использовать, естественно, какие хотите. Так, мне уже темнеет, неплохо видно, где тут дырочки. Я продеваю проволочки, 2 штучки, в отверстие бриолета. Так, вот. Вот эти вот краюшки зажимаю, прижимаю немножко к самому бриолету, но не сдавливаю, потому что вот эти вот срезы, как бы, в которые мы продевали проволочку, они немного остренькие внутри, они могут повредить нашу проволоку. Чтобы она не сломалась и не было таких неприятностей, мы аккуратненько ее вот так вот по краям прижимаем. Потом берем один хвостик, который состоит из 2 проволочек, и снова продеваем в наше отверстие, в бусинки. Так, одна. Вторая. Так, тихо тут. Разбегались. Вот эту петельку я поднимаю наверх. Вот эта сторона с петелькой у меня будет изнаночной, как бы. Лицевая будет вот эта.
Я немного подтягиваю. Тут очень важно не перетянуть, потому что, как я уже сказала про вот эти острые внутренние углы, проволока может порваться. Умеренно натягиваю, чтобы не болталась бусинка. Дальше. Вот эти вот проволочки, опять же, я их прижимаю вот так вот. Беру пальчик, вот так вставляю его сюда, чтобы мне было удобно скручивать правильно проволоку. И начинаю скручивание этой стороной. Мне так удобно, вы можете по-другому делать. Я правша, как бы я делаю так. Этой стороной, этой рукой я кручу вот так, в направлении как бы к себе. Этой рукой я кручу от себя, чтобы натягивание, натяжка, чтобы наша натяжка была правильной и очень ровненькие были у нас скруточки, я буду, помимо того, что вот так вот крутить, я буду еще вот так натягивать в разные стороны, тянуть руки. Более подробно вы можете посмотреть видео, как правильно скручивать проволоку на моем канале. Итак, я беру проволочку, начинаю скручивание, делаю такую петельку небольшую под бриолетом, вот так, и пошли крутить. Так, видно. Меня уже отнимают проволоку мои пушистые. Отходи, не мешай. Вот, видите, у нас получилась бусинка, которая абсолютно не трясется. Для меня это всегда очень важно. Она очень крепко держится. И поехали дальше. Вот это у нас вот эта бусинка. Вот эту вот штучку мы сделали. Отступили. Мне всегда удобно на этой стороне. Как-то вот я ее переворачиваю. Ну, вы можете прям вот сюда крепить. Мне просто как-то вот так удобнее. Так. Давайте возьмем, наверное, белый бриолетик. Все то же самое. Вставляем наш хвостик, который состоит из 2 проволочек. Напоминаю, что это все для надежности шпильки, чтобы она не болталась. Я отмерила, как у меня будет располагаться бусинка. Вот так вот чуть-чуть поджала. С этой стороны прижала вот эту часть. Продеваю снова этот хвостик в бриолет. У меня этот хвостик чуть длиннее, чем вторая проволочка. Это ничего страшного. Видите, я постепенно вдела одну. Теперь вдеваем вторую. Отверстие здесь тоже не очень большое. И это уже, считайте, четвертая проволочка, которая сюда входит. Она уже немного туговато идет, но сейчас мы постараемся. Вот он, наш хвостик. Оп. Отлично. Вытягиваем проволочку. Делаем вот здесь вот петельку. Не хочет натягиваться. Нужно осторожно это делать, чтобы не порвать проволоку. Так. И снова то же самое. Под бриолетом делаю вот так вот. Оп. И начала тянуть и скручивать. Поправляю наши бусинки. И кручу проволочку аккуратно дальше. Так, у нас должно быть вот так. Но с этой стороны у нас получилась изнаночная сторона, судя по вот этим петелькам. И я их просто вот так вот переворачиваю.
Все, это у нас лицевая сторона. Теперь у нас идут вот эти вот бусинки. Я буду использовать маленькие бусинки. Маленькие бусинки сейчас мы достанем. Вот такие берем бусинки. Маленькие круглые бусинки. Они называются рандели. Видите, как блестят. Теперь, что мы делаем? Для того, чтобы не утяжелялся внешний вид нашей шпильки, мы маленькие легкие бусины не будем скручивать на 2 проволоки. Вот эти мы берем одну. Я беру наиболее длинный конец. Беру бусинку. Что-то сегодня не хочет фокусироваться у нас. Вот, беру одну бусинку. Вдеваю. Отмеряю длину, которая мне нужна. Я хочу, например, вот так. Прижимаю. И начинаю скручивание. Оставляю вот здесь немного внизу пространство, чтобы мне можно было потом сделать еще пару скручиваний. Беру еще бусинку. Нанизываем. Отмеряю. Поджимаю. Скручиваю. Все, бусинка наша не болтается. Делаю оборот. Беру еще бусинку. Вдеваю. Отмеряю нужную длину. Ну, вот так, например. Поджимаю уголочки, чтобы бусинка не убегала у нас никуда. И скручиваю. Здесь у нас еще есть пространство. Мы делаем пару оборотов. Очень осторожно, потому что это такой момент, когда проволока может сломаться, если вы перекрутите. Вот. Теперь снова у нас по 2 конца, и мы продолжаем делать основание, скручивать основание шпильки. Делаем несколько оборотов. Вот так у нас получается. Это у нас вот эта часть. Дальше идет маленькая бусинка с этой стороны. Я не всегда делаю эскизы, но иногда это бывает очень удобно, особенно если бывает просят повторить какие-то уже существующие мои украшения, которых нет в наличии. И очень удобно, если вы хотите повторить примерно в идеале, даже если немного другим, но похожим, удобно делать эскиз. Снова берем бусинку, возьмем такую же бусинку, кругленькую. Снова я взяла один кончик проволоки, вдеваем рандели, отмеряю вот примерно, наверное, вот так, поджимаю кончики и начинаю скручивать. Вот. Снова соединяю 2 хвостика и кручу наше основание. Вот у нас держится шпилька будущая, держится наше украшение, оно никуда не прогибается, не провисает, вот оно абсолютно крепкое. Поправляю бусинки. Следующий у нас идет снова бриолет. Ну, давайте, наверное, возьмем, какой у нас здесь будет лучше смотреться. Давайте, наверное, беленький возьмем, потому что у нас здесь все прозрачное. Берем 2 проволочки. Один наш хвостик. Белый бриолет. Выравниваем кончики, как на ниточке, когда мы в иголку хотим вставить. Чтобы нам было удобно, мы их выравниваем. Вставляем
2 проволочки в бриолет. Отмеряем наше положение бусинки. Вот так оно будет располагаться. Я поджимаю уголочки. Снова вдеваем в бусинку нашу проволочку. Туговато идет, потому что немного разный размер отверстия на бусинках. Одна прошла. Вторая не хочет. Так. Вот. Вторая есть. И мы затягиваем теперь нашу проволочку. Снова вот так. С вот этой проволочкой это у нас будет изнаночная сторона. Поджимаем уголки. Подкручиваем под бриолетом и крутим проволоку. Так, здесь у нас лицо, тут у нас получилась изнанка. Переворачиваем еще раз. Есть. И затягиваем дальше наше основание. Закручиваем. Так. Сейчас я немного придам форму, ту, которая будет в финальном варианте этой шпильки. Так, придаю форму, то есть я делаю изгибы. Вот так. Теперь у нас идет листочек. Берем листочки. Как я уже рассказывала в других видео, они продаются вот такие листочки по 2 штучки. Как нам их разъединить? Просто под колечком мы берем и аккуратненько отрезаем вот так. Вместе с хвостиком. Принципиально важный момент, потому что хвостик нам надо будет потом подвернуть. Снова мы не хотим фокусироваться. Вот. Хвостик мы потом будем подворачивать, чтобы закрепить проволоку. Вот этот тоже отрезаем. Колечко убираем. Так, какой листочек нам сюда больше пойдет? Вот этот. Берем плоскогубцы. Вот этот хвостик подворачиваем во внутреннюю сторону листика. Вот у нас листочек. Хвостик я подвернула вовнутрь, чтобы его просто не было видно. Выпрямляю, чуть-чуть поджимаю, но не до конца, потому что сейчас мы туда будем вставлять проволоку. Так, вот. Отмеряю, сколько мне нужно. Так будет достаточно. Поджимаю, переворачиваю и очень аккуратненько вот так подлезаю и зажимаю хвостик. Очень важно его не передавить, иначе там проволока сломается. Так, и дальше скручиваем так же, как бусинки. Обычная скрутка. Снова мы попали на изнанку. Делаю еще один оборот. Вот так получается. Продолжаем скручивать основание. Немного. Не длинная. Так, теперь у нас идет бусинка побольше. Беру наиболее длинный конец проволочки. Беру бусинку рандели. Так, сейчас возьмем вот такую бусинку, кругленькая. Она побольше, чем те, которые мы уже использовали. Продеваю, отмеряю, пусть будет вот так, поджимаю уголочки и скручиваю основание, стебелек так называемый. Возвращаем нашу вторую проволочку,
И скручиваем основание. Большие отступы делать не буду, чтобы было погуще здесь. И мы уже будем почти заканчивать наше украшение, потому что нам осталось всего лишь пару элементов добавить. Это можно даже сдвинуть прямо ближе к стеблю. Стеблем условно я называю вот это вот основание всей шпильки, которая вот как главная веточка. Вот снова же особо не прогибается у нас украшение никуда, оно крепкое. Так, теперь у нас снова 3 маленькие бусинки. Вот такие же мы будем делать. Давайте еще отступим, наверное, потому что их все-таки 3 штучки. Их нужно уместить. Берем 3 бусинки. Попробовать, может быть, другие бусинки. Да, давайте возьмем 3 бусинки. Они будут у нас немного другой формы. Это конус. Вот такие. Это все стеклянные бусины. Не пластик, не акрил. Это стекло граненое. Собственно, граненое стекло — это хрусталь. Берем кончик проволоки одной. То есть у нас наш как бы один хвостик. Тут у нас их вот 2. В каждом по 2 проволочки. Берем снова 1, чтобы не утяжелять нашу шпильку визуально. Отмеряю. Вот так. Здесь у нас немного другое получается расположение отверстий в ронделях. Оно у нас получается вот проволока, а отверстие поперек, ровно перпендикулярно. А здесь у нас получается параллельное отверстие. И вот эта проволочка, которая находится на этой бусинке, вот это, собственно, и будет у нас изнаночной стороной. Мы обязательно потом перекрутим, чтобы проволока не попадала на лицо. Скручиваем. Пока что не важно, как располагается эта проволочка. Скручиваем еще 2 бусинки. Так, меряем длину, поджимаем, аккуратненько скручиваем. Теперь скручиваем по основанию этого как бы отростка. Берем нашу 3-ю бусинку. Отмеряем. И закручиваем. Так, здесь у нас уже почти не осталось места для того, чтобы у основания сделать еще один перекрут, но мы очень аккуратненько это сделаем. Можно даже вот так просто перекинем проволочку через основание, чтобы лишний раз не крутить ее, чтобы она не сломалась, потому что у нас не осталось здесь места для еще одного скручивания. Переворачиваю украшение. Здесь у нас все получилось как бы изнаночное. Вот видите, 1 проволока, 2 проволока, 3, полностью все бусинки не в ту сторону. Мы их просто еще раз перекручиваем, затягиваем как бы. Вот, таким образом. Чуть-чуть подвытягиваем полностью все основание, чтобы оно у нас выровнялось. Вот. Теперь в основании всего украшения у нас 4 проволочки. Мы снова их разделяем и затягиваем между собой. И нам осталось добавить буквально 2 элемента, листочек и еще одну бусинку. Примерно. Можем, конечно, не обязательно в идеале следовать нашему эскизу. Если мы видим, что где-то чего-то не хватает и можно добавить там бусинку какую-то, пожалуйста, можно это делать. Листочек. Берем 2-й листочек, куда мы его делим. Вот он. Снова переворачиваю его на изнаночную как бы сторону. Загибаю хвостик на себя. Аккуратненько.
Оставляю промежуточек, чтобы потом туда вдеть проволочку. Через 2 проволочки креплю листик. Поджимаю, где мне уже достаточно. Держу крепко проволочку и зажимаю листочек. Теперь закручиваем листик. Ставим его так, как нам нужно. Подкручиваем основание пару раз. Вот у нас получилась наша шпилька. Я не буду ее удлинять вниз, чтобы была вот такая палка, как я нарисовала. Это совершенно не нужно. Это как бы ухудшает свойства крепления. Она будет болтаться. Беру еще одну бусинку, чтобы закрепить ее посередине. Так, мы берем один кончик проволоки. Можем, в принципе, даже взять сюда бриолет. Давайте попробуем приставным способом. Вот так. Даже не могу понять, нормально или нет. Так. Нет, наверное, будет тяжеловато. Давайте возьмем тогда вот такую, вот такую бусинку, такую каплевидную. Берем ее, берем один хвостик проволочки, продеваем, закрепляем, практически закрывая наше основание, оставшееся. Оставляем чуть-чуть места, чтобы эту бусинку закрутить. Так, когда уже неудобно здесь крутить, я вот так переворачиваю наоборот, закручиваю бусинку и вот сюда возвращаю ее на место. Вот, мы докрутили наше само украшение. Сейчас я ему снова придам форму, изгибы. Ставим бусинки на свои места. Ну, вот так примерно. Так, и теперь самое главное. Вот эту бусинку мы еще с основанием не закрутили. Давайте немного подкрутим основание. Буквально 1-2 оборота. Я сделаю 2. Вот, у нас получился вот такой хвостик в самом конце. Не такой большой, как здесь. Это я условно рисовала. Вот у нас получился вот такой хвостик. Мы теперь берем саму шпильку. И в очередной раз повторюсь, что нет каких-то глобальных правил, как это все закрепить. Самое главное просто, чтобы оно держалось крепко, не болталось. Кто-то, может быть, делает по-другому, я делаю следующим образом. Я накладываю украшение на саму шпильку, вот этой частью, как раз хвостиком, который у меня остался. Дальше. Один конец я отвожу назад за шпильку, а другой оставляю с этой. Буду крутить в другую сторону, чтобы было сопротивление. Вот это мы крутим через низ в одну сторону, на себя получается. А вот это мы крутим через верх от себя. Итак, давайте я сделаю первый оборот. Вот, я первый раз закрутила. Она у нас начинает болтаться туда-сюда. Теперь этот от себя тоже делаю оборот. Она как бы держится, но, естественно, это такое вот. Она оп, и загнулась. Собственно, что и получается у многих начинающих мастеров, которые потом задаются вопросом, как же это все закрепить, если она так болтается. Что я делаю дальше? Я беру вот этот кончик, который у нас поверху шел от себя. Я его оборачиваю сзади вот так вокруг украшения самого. Очень аккуратненько, чтобы не перетянуть, не загнуть
нашу шпильку и перевожу его на эту сторону, на левую сторону, получается. Подзатягиваю. Потом та, которая у нас была проволочка слева, я ее возвращаю вперед и оборачиваю в обратную сторону, тоже за шпилькой. Можно, в принципе, даже, наверное, попробовать сейчас. Попробуем ее в круг, прям вокруг, чтобы была поддержка. Ну и через низ тоже можно продеть. Оно будет немного слегка громоздко, но когда вы вот тут в основании, но когда шпилька это у нас отправится в волосы, ничего этого видно не будет. Главное не наматывать тут такой кулек, который будет очень некрасивым. И начинаем закручивать по шпильке. Раз, два, 3, 4, 5, 6. Тут у нас двойная проволочка слегка уползла куда-то. Видите, она немного выбивается. Дальше. В другую сторону. Так. Раз. Два. Подтягиваем ее кверху. 3. В принципе, достаточно. Вот видите, я сейчас дергаю вот за эту нить, вот за эту проволочку, и она у нас двигается, само украшение двигается, потому что есть натяжка. То есть мы сейчас ее закрутим, она будет хорошо держаться. И начинаю вот так закручивать. С этой стороны то же самое, просто закручиваю, подтягиваем наши петельки. Так. И потом кручу так, чтобы вот эти концы у нас были, ну, примерно на одном уровне, чтобы это выглядело симпатично. Так. Снова двойные проволочки у нас тут немного выбиваются. Осторожно мы их затягиваем. Да, надо следить вот за этими двумя проволочками, чтобы они лежали рядышком, а не друг на друге, поэтому оно потом выбивается, если оно попало друг на друга. Подтягиваем. Так, у нас даже уже чуточку длиннее, чем та сторона. Мы сейчас сделаем здесь еще оборот. Вот, мы на одном уровне. И теперь берем ножнички, отрезаем вот здесь прямо по шпилечке, подтягиваем сначала, потом вот так аккуратно, оп, отрезаем, убираем хвостики. Смотрите, что здесь у нас осталось, торчушки такие внизу, они острые, так оставлять нельзя, я считаю. Может быть, кому-то все равно, но я считаю, что так нельзя, потому что потом все волосы соберутся, будет больно и неприятно, и прическа растрепится. Мы берем плоскогубцы и вот так подтягиваем. То, что у нас двойная проволочка друг на друга накладывалась, тоже можно слегка поджать аккуратно. Ничего в этом страшного нет. Я вот так делаю, у меня ничего не цепляется. И вот оно не торчит. Теперь вот этот хвостик. Я его загибаю по направлению, как я крутила проволоку. Так. Торчушки теперь тоже. Поджимаем. Прямо где-то слегка чувствую пальцем. Все, ничего не чувствуется.
И вот у нас получается шпилечка. Она держится. Она не провисает, не болтается. С ней все в порядке. Видите, я могу даже ее потрясти. И она ровная. Вот так. Вот так я закрепляю шпильки. И тут, конечно, у нас немножечко повылезали вот эти вот штуки двойные, которые были. Но в целом они не так уж и заметны. А в волосах их будет вообще в принципе не видно. Как финишный такой момент мы можем вот так поправить. Бусинки, листочки, вот так расправить все. Наше украшение. Оп. Сделать наклоны. И вот такая вот шпилечка получилась. Лицевая сторона, изнаночная сторона. Тут у нас вот эти вот проволочки на бусинках, которые мы называем изнаночной стороной. Я так называю, по крайней мере. Может быть, кому-то вообще все равно. Я замечаю на разных работах даже мастеров, которые хорошо делают украшения, они иногда не парятся по этому поводу. Но меня, честно говоря, раздражает, когда вот проволочка торчит спереди, потому что, как-то это, не знаю, некрасиво. Как будто вы надели одежду изнаночной стороной. Вот такая шпилечка. Друзья, я надеюсь, это видео было вам полезно. Я надеюсь, что получу от вас обратную связь, лайки, комментарии. Кому было интересно, пожалуйста, подписывайтесь. Я всем очень рада. Я отвечаю на ваши вопросы. Пожалуйста, задавайте их в комментариях, если что-то вам непонятно или вам просто понравилось. Можете написать мне комментарий, мне будет очень приятно. Подписывайтесь на канал. Всем до новых видео. Увидимся. Пока-пока.